Рада видеть вас на нашем канале. С вами Татьяна Кубанцева. И сегодня мы будем говорить об очень важной проблеме. Это храп, который мешает нам жить, мешает нашим близким отдыхать. Для того, чтобы избавиться от храпа, нам необходимо выполнить несколько упражнений. Они очень простые, но делать их нужно регулярно каждый день. Например, каждый вечер перед сном. Это очень удобно и занимает буквально 5 минут. Для этого необходимо расслабить всю почелюстную диафрагму. Мы должны продавить, растянуть места прикрепления мышцы связок. Для этого мы идем по горизонтальной ветке нижней челюсти слева и справа. Лучше это делать большим пальчиком, установив руки, прификсировав их к телу вот таким образом. Устанавливаем пальчик и наклоняем голову, как бы надеваясь на этот пальчик. Вы должны почувствовать, как связки и мышцы растягиваются. Затем переставляем дальше пальчик и снова, опуская голову, как бы надеваем ее на этот пальчик. Происходит растяжение, расслабление почелюстной диафрагмы, идет высвобождение корня языка. Мы таким образом, убирая напряжение, даем возможность языку быть более подвижным. Это крайне важно. Если вы посмотрите на картинку, вы будете понимать, когда образуется храп. Именно в тот момент, когда, даже если вы носом дышите, воздух заходит через носовые пути, он попадает в ротовую полость, если язык не перекрывает вход. Поэтому крайне важно, чтобы язык принимал правильное положение. Перед сном необходимо это будет делать. Закрывая вход в ротовую полость, мы предотвращаем храп, потому что если язык опущен вниз и давит на почелюстную диафрагму, упираясь кончиком в нижние зубки, то происходит напряжение почелюстной диафрагмы. В ротовой полости появляется свободное место, и воздух, заходя через нос, попадает в ротовую полость, проходит сквозь маленький язычок, сквозь миндалины. Они вибрируют, это и создает определенные звуки. Чтобы этого не было, мы будем сейчас вытягивать корень языка, помогая ему расслабиться, чтобы язычок легко поднимался вверх и вакуумно присасывался к верхнему небу. Для этого потребуется обычная кухонная бумажная салфетка. Большими пальчиками очень удобно вытягивать корень языка. Их нужно завернуть в салфетку, иначе пальчики будут соскальзывать. Конечно, руки должны быть идеально чистыми. Устанавливаются на корень языка и делается мягкое вытяжение. Ощущения должны быть вполне комфортными, то есть ощущение натяжения есть, но боли при этом быть не должно. Нужно подержать в течение 1-2 минут, насколько вы сможете. Достаточно, опускаем. Вполне комфортное ощущение во рту, высвобождение языка произошло, и теперь мы можем показать, как делается грибочек. И делать лучше, глядя в зеркало, чтобы вы четко видели положение своего языка и могли его подстраивать. Покажите нам, пожалуйста. Открываем рот и поднимаем язычок максимально вверх таким образом, чтобы к верхнему небу корень языка вакуумно присосался. При этом кончик языка мягко раскладывается, упираясь в верхние зубки. Вы видите, как нам модель показывает. Это важно научиться держать язычок в таком положении. Когда вы правильно его выставили, глядя в зеркало, вы можете закрыть рот, сохраняя это положение. По мере того, как вы будете заниматься своим языком, он научится у вас стоять высоко, легко, мягко раскладываться, и уже уйдет то напряжение, которое возникает в самом начале. Это позволит вам естественным путем держать язык все время в таком положении перед сном. И когда вы будете спать, язык, закрывая полностью вход в ротовую полость, не даст вибрировать ни миндалинам, ни мягкому язычку маленькому, да, и, соответственно, никаких звуков вы издавать не будете. Есть еще одно маленькое условие – спать на спине на высокой подушке. Смотрите наш сюжет «Как правильно спать», где я подробно об этом рассказываю. Выполняя эти простые упражнения, вы быстро справитесь с храпом и получите дополнительный бонус – красивый овал лица. Это видео было вам полезно, и я уверена, что вашим близким оно тоже пригодится.
делитесь этим видеосюжетом, ставьте лайки, подписывайтесь на наш YouTube канал. Будем рады видеть вас в нашем фитосалоне и, конечно, поможем вам справиться с храпом.